голоса говорит пока. Пора. И пойду на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет в дорогу. Может, сердце, может, стук в дверь. И когда я вернусь на порог, я скажу одно лишь слово: верь. И опять на вокзал, и опять поезда, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово: прощай. Но странный стук зовет в дорогу. Может, сердце, может, стук в дверь. И когда я обернусь на порог, я скажу